Какая прелесть. Не будем смотреть, есть ли у нее желтые ушки. Но вообще здесь гадюки. Ой-ой-ой. Хвостик такой застыл. Нормальные люди текают, а ненормальные снимают. Ну все, ладно. Пошла я отсюда поскорее. А вот и голова. Мой сладкий смотрит так. Я ухожу. Я боюсь. У меня сегодня вот такие только находки. Ты на меня не хочешь посмотреть? Может, ты принц? Может, тебя поцеловать надо? Ты зайка какая. Я тебя не обижу. Я ухожу. Вот маскировка, да? Классная. Все, ухожу, честное слово. Да, ну вот это, наверное, сыроежечка. Да? Да, сыроежка. Сыроежка. Сейчас нож достану и обрежу ножку. Ой, фокус. Ой. Съеденные. Ну вот, добрались до чистого. В общем, только сыроежки, немного лисичек и черника. И вот они, висипули вылезают. Еще одна красотуля. Она меня напугала. Я думала, встала на нее. Позируешь? Моя красивая какая. Какие глазки у тебя красивые. Ладно, пойдем в таком напряжении. Лапочка. Все, пока. Хороший лес. Настыла такая. Я только поснимаю тебя. Вот маскировка. Застыла. Ой. Вот она. Красотка. О. Опять какого-то жука я нашла. Не знаю, что это за жук. Но это жук на остатках белого гриба. Нога такая толстая была. Ну, это уже останки какой-то. Ой. Затаился. Я тебя аккуратненько. Ой, какой. Короче, вот он какой интересный. Кто это? Ты кто, жук? Какой-то как падальщик, да, какой-то? На этом все. Пока, лес.